Чешуйчатка чешуйчатая. Несъедобный вид. Произрастает на живой или отмершей древесине различных лиственных, изредка хвойных деревьев. С июля по октябрь. Шляпка 5-10 см в диаметре. Полушаровидная. Затем плоско распростертая, желтовато-бурая, сплошь покрыта отстающими заостренными чешуйками. Ножка цилиндрическая, к основанию суживающаяся, одного цвета со шляпкой. С хлопьевидным кольцом, над кольцом гладкая. Ниже кольца густо покрыта отстающими темными, щетинистыми, концентрически расположенными чешуйками. Мякоть мягкая, бурая, с редичным запахом и вкусом. Пластинки приросшие, частые, светло-коричневатые, позже темно-коричневые. До новых встреч на канале!